И сегодня сталкиваешься, часто люди, они спорят или даже говорят там, а, загробный мир. То есть это тема такая актуальная для всех. И сегодня достаточно верующие, которые полностью плавают или ахинею, или ересь несут. Что там дальше будет вообще, когда мы умираем, там спим мы, или куда там душа идет, или что происходит. Поэтому апостол Петр, он сразу открывает, так как это как эта тема важнейшая, на примере Иисуса Христа. И тут Иисус, он был в теле, как мы. Его распяли, его убили. И что после этого произошло? Тело положили да, в гробницу, да? а Иисус ожил духом. То есть мы — это духи, потому что Бог есть дух, и мы созданы по образу и подобию Божьему. То есть мы есть духи. Дух наш вечный. Вопрос, он пойдет к Богу или он пойдет в пекло только? Вот в чем вопрос. И Бог говорит, даже в этом теле мы должны жить по духу и поклоняться в духе и выстить. Аминь. Об этом говорит Иоанн, да? Поэтому, говорит, Иисуса убили, но он ожил духом. И куда, написано, Петр говорит, его дух пошел? В преисподнюю. Пошел в пекло. И что там Иисус сделал? Проповедовал другим духам, которые там находились. Он проповедовал духам, которые были еще с первого мира там которые были во времена Ноя, которые были там от Адама. Был Адам или не был? Это выдумка или нет вообще? Нам миллионы лет или сколько? Нет. То есть в коротких нескольких стихах он вообще показывает и открывает, Петр становится все четко и ясно. Что происходит, когда человек умирает? Дух выходит из этого тела, потому что главный это он, дух. Понимаете? Почему именно ты родился из тех миллионов сперматозоидов? Потому что куда Бог дух вложил, в какой сперматозоид? Вот тот и ожил а остальные, то есть, не ожили, подохли. Почему? Потому что Бог вложит дух два, в три в или в пять. Родится тогда пять. Все, где Бог не даст, нету. Есть там жизнь, дал Бог или нет? Ну что дух, он самый главный. И поэтому Иисус был там, он проповедовал. И потом на третий день Иисус воскрес силой Духа Святого, да, вошел в свое тело, только обновленное, да, и тело получило уже ту природу, которая которой оно не умирает. Все, вот вам Петр полностью показал все, что нам надо знать и все, что нам надо понимать о загробной жизни и о духовной жизни. Потому что все то же самое происходит с любым человеком. А нам надо быть к этому готовым. Верить и понимать. Аминь. Да. Поэтому Новый Завет для того, чтобы мы жили по Духу. Аминь. Аминь. Поэтому теперь вы знаете, где вам найти Духа Святого. Где вам найти благодать Божью? Потому что Дух Святой – это Дух благодати. Возрастайте в благодати, Божьи любимые. Аминь.